Привет! Вы на канале Русча. Хем Орен, хем Ойна. Мерхаба. Сиз Русча. Хем Орен, хем Ойна. Канал Индасунус. И с вами я, Анастасия. Вебен, Анастасия. Сизинле Бирликтейм. Сегодня я предлагаю нам вместе почитать несложный рассказ. Бугюн бирликте колай бир хикяе окумаи энерьорум. А после мы посмотрим на слова, используемые в этом тексте. Даха сонра бу метинде куланылан келимелере бакаджаыз. Хайди, башлаялым. Итак, поехали! Я живу в России, в Санкт-Петербурге. Русия, да? Петербург-то да? я живу. Зимой у нас холодно. Плюс три, минус двадцать. Снег. Кышин соук. Арты 3. Эксе каж. Весной, в апреле и в мае у нас тепло плюс пять плюс пятнадцать. Икбахарда нисанве майс айнда, хава суджак. Арт беш он беш. Летом. Здесь не очень жарко, семнадцать, плюс 17, плюс 25 солнце или дождь. Езенбурда чокс джакдиль. Артеоньеди, ярмебещ, гнеш, вея ямуш. Осенью в Петербурге плюс 10. Min 2, Sonbaharda Petersburg'ta artı 10, eksi 2, Güneş, Rüzgar ve yağmur. Umarım hikaye çok zor değildi. Nadir Raskaz çok zor Eğer, bazı kelimeler sizin için yeni olduysa şimdi onları tekrar edebilirsiniz. Если какие-то слова были для вас новыми, вы сейчас снова сможете их повторить. İşte bu metinde kullanılan kelimelerin sözlüğü. Итак, вот словарь слов. используемых в этом тексте. Я – бен. Жить – яшамак. Зима – кыш. Мы – биз. Холодный – соук. Снег – кар. Весна – пагар Апрель Нисан. Май. Мыс. Теплый. Лык. Лето. Яз. Здесь. Бурада. Не. Дейль. Очень. Чок. Жаркий. Сыджак. Солнце. Гюнеш. İyili veya ya da doşt yağmur Osin sonbahar veter rüzgar